И точно так же на не, не Вы, Вы, волгаться, волгаться. Вы так <поскорист> не знаете, что власти, как он там называется, патриарх или полный сама. он не сильный. не что <поскорист> Для того, щоб їх признала, не знали. У нас тут всю Я вас вислухала, і ви мене всю 1200 років московський патріархат теж не був визнаний, був розповільним. Поки не дали ласу, поки їх не пізнали. І це були їх справа. А зараз наші Ми, кожен, наша справа. Ми кожен маємо. Украине. Вот там, пожалуйста. А тут у нас Бессарабия. У нас Бессарабия. А, а Бессарабия а Валите в Россию. Наш... Причем? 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 Причем мы, мы валите. И все народы должны успеть. повалить в Россию. Причем мы все народы должны повалить в Россию. скажите, в Украине мы И мы купленные. Ну, что вы купленные? Может быть, не купленные. Вы знаете? Все купленные. Нет, ну так вот. Нет, ну так вот. Нет, ну Ви Чим? пропонуєте їхати на Західну Україну? Ми нікому не пропонуємо, що там приїхати. Ви запропонували його сьогодні тут жили і живуть. Чому їм туди з'їхати? У нас не було цього і не треба. Вам не потрібно. Нам, нам не потрібно. Нам не потрібно. Да, і покой, і живі в мірі, і в мірі, і в скільки національностей в нашій країні? Сколько Живе Ви живете в, в, в своїй квартирі чи в своїй хаті? А ви не хочете перейти в гуртожитку? Ні, я жила в гуртожитку, Так такі живі ми далі, так і живіть далі. Живі а ми не хочемо грошову. Ви хочете в ціна, в ми не, витворити... <свят> <свят> не пропонуємо. Все в Советском Союзе, все, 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 все дружно жили. Все жили дружно и мирно. И Украина из 15 республик была самой богатой. У нас всю жизнь так нравится. Вы, кроме себя, можете кого-нибудь помнить? Крымских татар, чеченов, юношей вывозили просто за Давайте в Украину, давайте в, Украине в, Крыму. в Крыму. А. Нет, так мы только Пошел, что говорили, почитайте. что в Советском Союзе раздельные кто, ну, нравится, кто не помнит прошлого, а тот не надо. Я не платила ни за больницу, ни за школу, да. ни за институт, ни за что. Да. Ни за детей, которые сражались. Нет, не Нет, не платила. Нет, не платила. Ваши батьки платили да, податки за это. Да. А сейчас да. мы не платим податки за это. И куда эти да. податки идут? Мы просто увидим, куда они идут, эти податки. Да. Мы не защищаем. Да. Ну, да. а ты Абец чика кош О, правилно yeah. посолио yeah. Абец чика yeah. правосолио yeah. Ветер, а ветер, металла, мы и Дерри, никакой покажите, политики в органах местного самоуправления. Только экономика, только вопрос благоустройства города, только наполнение городского бюджета четким планами его рассматривания, эти и другие вопросы местного самоуправления должны волновать нас и наших избранных. Если возникают дополнительные вызовы органов самоорганизации горожан, вопрос решать на городском референдуме. И как скажет народ, так само и быть. Вот в принципе кратко то, что я хотел сказать, обращаясь к вам. Обращаясь к вам. Я старался назвать вещи своими именами. И нельзя ни в коем случае... Нельзя ни в коем случае забывать о том, что мы, когда вместе, мы силы. Когда мы разобщены, когда мы разобщены, тогда мы ничего не значим. Каждый палец на руке можно спокойно поломать. Когда пальцы согнуты в кулак, этот кулак невозможно поломать. Эти все истины должны быть понятны вам и должны приветствоваться вам. Есть такой исторический пример. Если вам не надоело, я еще буквально минут. Да, смотри. Был такой <как> герой Спартак. Все знают? Да, Вождь знает. рабов итальянский. Когда он в беседе со своим легионером Гранником, который командовал одним из его легионов, провел беседу, Гранник ему задавал вопрос. Задал вопрос, Спартак, мы выиграли уже 5 или 6 сражений. Мы выиграем войну, Спартак. Спартак говорит, любимый мой Граник, мы войну проиграем. Мы можем выиграть еще одну. Ты же у нас больше, у нас доказал свою смелость в боях. Потому что ты, ты, красавец, просто неописуемый красавец. Ты как военачальник вообще примеров нет. Он говорит, Граник, Виталий сегодня, внимательно, обратите внимание, Виталий 10 миллионов рабов. Из них только 70 тысяч стало под наши знамена. Казалось, мы с вами, у каждого у нас есть какой-то домик, какая-то квартира, какая-то дачка, где-то там еще что-то такое. Все мы уже закреплены каким-то имуществом. У итальянского раба ничего не было. И он не пошел под знамена Спартака. То есть, что это говорит? Это говорит о сущности нашей человеческой. Ведь человек с тех времен, он никак не поменялся. Поменялась только сила самооружия и уничтожения данного человека. Тогда люди уничтожали друг друга мечом, копьем и дротиком, сегодня атомной бомбой. Вот и вся разница. Поэтому давайте перемалывать, потихоньку выдавливать из себя раба и потихоньку заниматься, заниматься действительно противостоянием насилию. По-другому никак. Кто-то может хочет выступить? Где вообще радикалы? Радикалы? Вы знаете, что такое каут по медицинскому? Термин медицины. Не, пускай человек выступит. Пускай человек выступит. Добрый день, уважаемая громада. Моя фамилия Дима, зовут меня Николай Степанович, я был депутатом городского совета прошлого созыва 2010-2015 года. Я в два слова хочу вам сказать, напомнить, и чтобы вы усвоили, чтобы мы все усвоили, что источником власти является громада. Не было бы громады, не было бы власти, властей. Дальше. Источником городского совета, депутатов, Городского совета является громада. Мы делегируем полномочия представителей громады в исполнительную власть через формирование депутатского корпуса наших депутатов, наших представителей, которые должны контролировать, как работает исполнительная власть. Ибо мы исполнительной власти доверили все наши материальные ценности, то есть земля, имущество и налоги, которые сегодня говорят, что есть бюджет, есть налог. Деньги налогоплательщика, то есть те деньги, которые мы зарабатываем, мы перенаправляем на использование этих денег для оказания услуг на нашей громаде. И вот распоряжается нашими материальными ценностями исполнительная власть совместно с депутатским корпусом. Не может власть распоряжаться землей сама, единолично, имуществом и бюджетными деньгами. Только совместно с депутатским корпусом. Поверьте мне, когда начинаются куларные игры, когда становятся э, на, на решение каких-то вопросов, идут торги, тогда громада находится на сотом месте. Мы нужны в тот день, когда идет голосование, тогда, когда надо избрать депутатов и избрать городского голову. Я призываю всех, не будьте равнодушными к тем процессам, которые сегодня идут негативные от исполнительной власти. Есть инициативная группа. Мы начнем, ну, будем так, мониторить все принятые решения городским советом, все решения исполнительного комитета, это рабочий орган, по значит, нашим материальным ценностям, по всем тем решениям, что касается громады, правильность, потому что эффективность самое главное. Качество, которое сегодня должен обладать исполнительная власть совместно с депутатским корпусом. Не будьте равнодушными, участвуйте в этом. Потому что если мы не будем реагировать, все будет так продолжаться. Если мы только будем на кухне что-то обсуждать или там кулуар на 2-3 человека и не проявлять себя, скажем, официально в каких-то мероприятиях юридических в правовом поле, то, поверьте мне, ничего не будет. Они себе спокойно будут сидеть, получают себе зарплату с наших налогов, бюджета, который, как называют, то бишь наши деньги. И можно за одни деньги, за зарплату работать, а можно за те же деньги вообще ничего не делать. И кроме этого соблюдать свои интересы. Потому что соблазн и интересы – это такая вещь, которая, знаете как, человек вот так вот хочется, да, как бы правильно сделать, но соблазн дает ему совершенно другое понятие. А если мы будем реагировать, поверьте, они не захотят этого делать. Спасибо за внимание. появилась такая просто беда. На данный момент я лежу сейчас в неврологии, сотрясение мозга и мой брат родной, которого перепутали там с одним парнем, как они говорят. Это все делали три машины, вот одна из них стоит сзади, вас ДПС, вон. Потом синяя Тойота, Венсис. И плюс еще вот этот бустер, и первый это не сам красный премьер, кто в городе знает. Все это организовывает милиция наша. Поймали нас ночью, полдвенадцатого озера дома, вытащили с машины, побили. А за что били? Ответ вы знаете, какой я вам скажу сейчас? За то, что много говорите. За то, что меня хотели убить. Два раза, вот, это вот я. человек. Меня вот. два раза уже убивали. Я вот его просто два раза убили. Раз бандиты, теперь менты по форме меня убивают. Убивают, подъезжают на полицейские. Вот перепутали машины. его с моим родным братом. Мы лежим сейчас в неврологии. И сейчас вот они все нам еще качают. Говорят, что мы были с оружием. Люди в форме. Это у нас первые бандиты в городе. Они все переворачивают заявления. Хаты у нас грабят. Они нас ничем не защищают. Уже через одну хату в городе выставили. И менты всех потерпевших. Выгоняют с дежурной части, пишут им, люди, которых ограбили, они превращаются в потерпевших. Потерпевших. Да, господа офицеры, не смотрите на меня так, это правда? Или у вас начальство такое? Все вы меня знаете, на меня объявлено вами охота. Что это такое, что у нас полицейские объявляют войну и не выдают оружие? Себе берут и говорят, что будут, извините на слове, ебать в жопу. Это тихо, говорит тихо, тихо, полицейский Чумаченко Леша. Чумаченко это не полиция, это беспредельщик. Да, а, может, какие вопросы У вас есть? Что... Есть, есть, есть еще есть? у кого-то, кто-то может сказать пару слов? Дорогие друзья, э, щас, щас, да. Дорогие друзья, я благодарю всех, кто собрался еще раз за моральную поддержку и за этот, И призываю всех к миру и не быть безразличными, действительно безразличными. Что касается нарушений, вот, которые озвучивали эти благородные люди, то есть на это э, суд, наверное. И, Законное решение, есть законное решение вопросов. Поэтому давайте не будем ввязываться в беззаконие, а будем считать, э, ну, мерить свои э, поступки своим моральным устоями и всем остальным. Вот что у нас. Я думаю, что у каждого у нас, кто здесь собрался, есть стержень моральный. И мы не, не будем, э, скажем, его уничтожать, что ли. Поэтому благодарю всех за внимание. Не безразличных приглашаю. Есть телефон мой, звоните. Есть Валерий Петрович Шишков, есть еще люди, которые будут с нами работать, и приглашаю в этот и обсуждать проблемы, а потом их по возможности решать. С два слова. С сегодняшнего дня мы начнем процедуру, процедуру организации, ребята, внимательно. Процедуру организации самообороны. Я думаю, что мы с руководством нашей полиции согласно закону Украины о самоорганизации граждан найдем нормальные варианты, как создать эту структуру для того, чтобы в любой момент данная структура и сработала и защищала нас с вами. Это, думаю, нормально. И мы, может быть, через газету, может быть, еще как-то дадим знать Громаде, то есть вам, э -э и попросим тех ребят неравнодушных, которые хотят записаться в самоорганизацию примыкать к нам. Но это я не говорю, что это будет завтра или послезавтра. Это требует какого-то промежутка времени. Я думаю, что за месяц мы управим. Все, митинг считаем закрытым.

Алло развернули на одесскую поехали

o Ha tamam, bir metre Sol tarafına po javë bashkë po shoh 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 po Allah şifa da məmnun